Сьогодні вночі Росія випустила по Україні майже два десятки дронів. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Частину безпілотників вдалося збити. Але й наші сили оборони не сидять без діла. Вночі українські дрони атакували декілька російських нафтобаз у Воронезькій області та Пермському краї. Атаку підтвердили у нашому генштабі. Та якщо у Воронезькій області безпілотник, начебто, вдарив по цистерні, то у Пермському краї палало знатно. Поцілили в'ємності із паливом. Вогонь охопив. Території на 10 тисячах квадратних метрів атаки дронами стають буденністю, але не тільки в Україні, а й в Росії Київ нарощує виробництво дронів. Про це каже президент Зеленський. Скільки нам потрібно виготовляти безпілотників аби взяти перевагу над ворогом? Як змінюється тактика росіян щодо обстрілу шахедами? Навіщо останнім часом ворог запускає їх щоночі? І от до чого нам готуватися взимку про це і не тільки говоримо із головою центру радіотехнології Сергієм Безкресновим на псевдофлеш. Вітаю вас. Доброго дня, бажаю здоров'я. Бажаю теж вам здоров'я. Росія б'є по нашій критичній інфраструктурі, натомість українські сили оборони продовжують атакувати нафтобази. Що нам варто знати про ці останні атаки? Наскільки стратегічно важливі ці об'єкти у Воронезькій області та Пермському краї для ворога, і які це може мати наслідки для саме військового потенціалу? Чи значно виснажують такі українські атаки резерви ворога? Ну, самое главное, что можно сказать, что мы сейчас вышли на паритет. Мы достигли паритета с Российской Федерацией в производстве, я считаю, ударных дронов. Мы сделали на это ставку, причем у нас несколько разновидностей, в отличие от Российской Федерации ударных дронов. Они работают только с геранью, мы работаем целым рядом ударников, которые летают на самые дальние расстояния. То есть, и теперь, на, вот, спустя два года войны, мы показываем нашему противнику, что в эту игру можно играть вдвоем. И сейчас это очень важно, в том числе психологически, что жители Российской Федерации теперь находятся в нашем состоянии, они понимают, что такое быть постоянно под угрозой, под обстрелами, и неизбежно, когда российское ПВО и средства РЭП сбивают наши БПЛА, они могут тоже попадать в какие-то другие места, точно так же, как это происходит у нас, это риски войны, да, и теперь э, ну, жители Российской Федерации на себе понимают, что это такое быть вовлеченной в войну, не смотреть где-то удаленно, да. А быть непосредственно участниками. И, может, до них будет быстрее доходить, как это, что такое война и как мы себя чувствуем. А с точки зрения боевого применения, да, у них действительно целей гораздо больше, чем у нас, потому что Российская Федерация сама по себе большая. И цели там целый ассортимент, начиная от объектов критической инфраструктуры, это электростанции, подстанции, системы производства топлива и так далее, и качая военных объектов, это склады, которые мы успешно атакуем, и в связи с тем, что объектов у них много, они не могут физически все их прикрыть РЭБом и прикрыть ППО. Они много, значит, ПО задействовали на фронтах, э, обнажив, скажем так, свои участки критической инфраструктуры. И теперь мы это видим каждый день, как это происходит. Как мы это находим все новые и новые цели и их атакуем. Конечно, это болезненно для нашего противника, и мы будем делать это и дальше. То есть мы производим эти БПЛА, и в ответ на удары шахедов мы будем отвечать своими ударами. А вот цікаво саме е, сьогоднішні атаки по нафтобазам, як вони можуть відобразитися на ворогові? Ну, я говорю, что в каждой атаке э, есть элемент пропаганды, потому что я мониторю постоянно российские каналы, я вижу фидбэк от жителей Российской Федерации, как они это воспринимают. Это действительно очень как бы подрывает психологический настрой э, россиян в том числе. Ну и, конечно, снабжение топливом, э, которое частично производство этого топлива уходит и на военные нужды, это тоже очень э, важно, и уничтожать такие объекты, это тоже для нас критично. Если говорить про еще одну потужную атаку, то... До того українські дрони масово атакували російський військовий аеродром Борисогліпськ, теж у Воронезькій області Цілью стали склади з кабами, якими росіяни регулярно атакують той же Харків і тепер вже і Запоріжжя. Також дрони націлювались на стоянки літаків су 35 Су-34 та місця зберігання авіаційного пального. На вашу думку, наскільки значними там можуть бути втрати у Росіян, і це означає, що обстріли кабами тепер зменшаться. Да, знаете, действительно, эти вот кабы, это очень для нас большая проблема. Я считаю, что это для нас, для Украины, это проблема номер один, потому что що... До цього дня каби працювали на відстань десь там 10-5 кілометрів від лінії фронту. Зараз каби працює на відстань 40-50 кілометрів і атакують Запоріжжя і інші об'єкти нашої критичної структури. Тобто для нас це проблема. Я вже казав. На фронтах, от ми відступаємо, тому що для нас проблема каби. Разумієте, от оці бомби вагою 500 кілограмів і буквально розносять наші позиції. По хлопцям нашому полі їм негде зацепитися. То тобто, ці бомбы, они несут не столько большое количество двухсотых, сколько и большое количество санитарных потерь. Это наши ребята трехсотые, это просто э, аку акутравмы, которые травмируют, и человек выбывает в госпиталь, пока у него становится слух и другие там органы чувств. Поэтому бороться с этими кабами очень, скажем так, необходимо. И так как сейчас у нас есть проблема в том, чтобы сбивать эти кабы на лету, когда они находятся в нашем воздушном пространстве, мы выбираем другую тактику. Уничтожать носители этих кабов и сами эти кабы, которые находятся на территории противника. То есть, и мы выбираем эту тактику, она действительно эффективна. И по данным нашей разведки, вот на этих аэродромах было уничтожено какой-то определенный запас. Конечно, это не весь запас там, кабов и ракет хранится на аэродромах, мы понимаем в этих ангарах, но то, что в ближайшие время должно быть выпущено запас на какой-то стратегический период там две недели три недели на этих аэродромах а он там находится и мы его уничтожаем тем самым мы облегчаем ситуацию для наших всех хлопцев на фронтах І ще знаєте, одна з позитивних новин Україна кожного року здатна виробляти загалом десь приблизно 4 мільйона дронів, і на сьогодні вже понад півтора мільйона законтрактовані. Про це казав зокрема президент Зеленський в той же час, як на Росії кажуть, що ставлять плани 18 тисяч дронів на рік, а до 2035 року до мільйона одиниць. от такі цифри чи дійсно вони допоможуть нам взяти тактичну перевагу над Росіянами? І наскільки вони реальні? Ну, когда мы говорим про выпуск дронов, мы получается обобщаем сюда, да, в эту копилку ходят и FPV, и маленькие дроны, и большие дроны, и ударные дроны, и крылатые, может, дроны разведчики. Поэтому правильно это все разделять, да, сегментировать. Есть FPV, мы все знаем, что это такое, которые наносят удар по позициям противника, а есть дроны ударные. Например, у россиян это формат ланцета, у нас другие дроны, которые наносят удар для техники, летают более на большие расстояния. в том числе, есть ударные беспилотники, о котором я рассказывал, это все такой один большой класс БПЛА, бы но правильно это все разделять. То есть для нашей пехоты, например, для фронта, самое важное, это э, иметь паритет в FPV-дронах, чтобы атаки маленьких вот этих вот дронов на наши позиции э, равнялись атакам нас, чтобы мы могли держать э, отпор. Мы здесь сейчас где-то с Российской Федерацией выходим к паритету. Раньше мы отставали, еще год назад у нас было отставание буквально в 5, 6, 7 раз по производству дронов. Сейчас мы очень сильно это все наверстываем. Но и плохая новость в том, что и россияне тоже ускоряются. И на что я хочу обратить внимание, мы сейчас пришли к тому, что сейчас вот, ну нельзя так гнаться за количествами, как это было год назад, когда нам президент ставил месседж, там, достигнуть э, планки миллион, там, FPV, там, или еще дронов каких-то, то сейчас мы больше говорим не о количестве, а о качестве. Сейчас появляются дроны, на нестандартных э, каналах управления, которые могут пролетать сквозь рэп. Появляются сейчас дроны на оптоволокне. Вот наши телезрители, может, слышали об этом. И россияне против нас активно сейчас используют эти дроны и нас обгоняют. Это дрон, который летит, а у него сзади катушка, на которой 10 километров оптоволоконного кабеля. Этот дрон летит, потихоньку расматывает эту катушку. И поэтому этот дрон передает очень качественную картинку, и на него Рэп не воздействует, его нельзя никак сбить, он управляется по вот этому кабелю. Также появились дроны с машинным зрением, тоже наши телезрители должны слышать об этом. Это дрон, который подлетает на высоту где-то там 100-200 метров, и пилот этого дрона просто квадратиком обозначивает цель, и дальше дрон сам летит к этой цели. То есть ему не страшны Рэп, ему не страшен ветер, ему не страшно, если цель двигается. Не нужны такие большие знания в пилотаже FPV дронов. Это все технологии, которыми надо сейчас заниматься. Ими занимается наш Враг. Так же, как мы с вами не представляли полгода назад, мне говорили: да, ну это такое вряд ли будет возможно, что на дроны будут вставляться, устанавливаться камеры тепловизионные. Потому что тепловизионная камера увеличивает стоимость дрона на 300-400 долларов. То есть, все говорили, это безумная сумма. То есть, э, ну, вряд ли такое будет. А сейчас мы видим, что практически большая доля ночью атакует наши позиции вот этих вот самых дронов. А у нас такие разработки есть, сама. Конечно, конечно. Да, у нас такие разработки есть, мы ничуть ни капли не отстаем. Вот. Но зачастую я часто акцентировал внимание, что бывает так, что мы делаем разработки первые, а россияне у нас их воруют и масштабируют более быстрее. Это происходит потому, что сама Россия по себе более большая, и потенциал у нее более большой. У нее больше количество научных центров, больше количество студентов тех же самых и задействованных ресурсов в том числе. Поэтому они имеют возможность масштабировать быстрее, чем у нас. И вот когда такое происходит, конечно, обидно. То есть мы что-то придумали первые, зачастую у нас бывает, мы что-то придумали, показали, как это работает, потом прошла пауза, россияне это запускают, а мы идем следом, пытаясь их опередить. Но это неизбежные нюансы вот технологии. Потому что, я повторюсь, у нас многим поставлена сейчас цель, количество, Государ... госзаказы, вот эти вот квоты, быстрее, объемы, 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 а мы сейчас приходим к тому, что надо думать о качестве. Я вот нашим телезрителям, телезрителям объясню пример. Едет российский танк, у него стоит рэп. Ну, он закрыт куполом РЭБа, да, он а в домике. И мы отправляем 20 FPV туда стандартных. И они все падают возле этого купола, потому что они делаются на стандартных частотах. А достаточного было одного FPV нестандартного. Но его никто не производит, потому что стоят задачи на количество, понимаете? Поэтому мы сейчас говорим, что война переходит в том числе в более высокие технологические решения. Знаєте, а якщо продовжити тему українських розробок щодо складових, чи не буде якраз таки проблем в українських виробників? Адже знаємо, що з 1 вересня Китай ввів чергові обмеження на експорт дронів та електроніки у силах оборони почали боятися, що це суттєво вплине на постачання зброї на фронт. І от, на вашу думку, які це може мати наслідки для виробництва наших дронів, чи поки що це реально не вплине? Я вам скажу однозначно, что с первого дня войны и наш враг, и мы думаем над этими рисками и пытаемся переносить частично производство комплектующих в границы своего государства. То есть сейчас мы успешно производим шасси, пропель для дронов. Э Аккумуляторы, например, нельзя закрыть импорт, их можно купить в любой стране мира и собирать сборки. То есть это не есть, скажем, такая редкость. Видеокамеры мы еще не умеем делать, это да, правда, это более высокотехнологическое производство, но видеокамеры это не ограничены Китаем, мы их можем купить тоже в любой стране. Поэтому сейчас, да, конечно, на нас эти логистические вот ограничения будут влиять однозначно, потому что многие производители настроены на цепочку логистики с Китая, производства в Китае. В Китае можно заказывать большими объемами в Китае все уже как бы налажено в Китае цена скорее всего будет однозначно меньше чем будет это в Украине при производстве вот но при этом мы готовы готовы к тому что в случае ограничения мы будем все больше и больше производить у себя то есть запускать линии производства электромоторов э -э, у нас есть модули управления свои то есть мы практически готовы да производить целый дрон независимость от Китая Це суперкласна інформація. Тобто, ми да, доволі да, незалежні да. від Китаю на відміну від Росії, наскільки я розумію. Е -е, Росія теж веде такі ж розробки, як і ми. Не стоїть їх недооцінювати. Вот. Mm -hmm. Ну Росії німожка проще, тому що у нас з Китаю логістика до довго і чи з много стран, чи з моря. А якщо у Росії Китаї хоч і кілометр обші грані я думаю, вони завжди знайдуть можливість, як ці комплектуючі завести. А от цікаво, чи вам відомі цифри? Скільки реально Росія зараз виготовляє тих же гірані шахедів, як вони кажуть? І ми розуміємо, що далеко не усі, які летять до нас, якраз таки російські. Тож в цій площині цікаво, чи може це вплинути от той конфлікт Ірану і Ізраїлю на обсяги поставок і відповідно на зменшення кількості обстрілів по наших територіях. Смотрите, это лично моя оценка. Я думаю, что они производят порядка 500-800 шахедов в месяц. И вот эти вот, скажем так, массированный удар в этом месяце нестандартный. Он был результат накопления, аккумулирования какой-то части вот этих БПЛА шахедов. Сами россияне подтверждают эти цифры. Они рассказывают о том, что они за этот год увеличивают производство шахедов на 25%. То есть не в два раза, не в три раза и не в пять, как там многие ожидают. Всего лишь 25% на фоне производства – это небольшое увеличение, то есть они сказали, что они выпускают, что это их неофициальная статистика, 6000 тысяч там в год этих шахедов. То есть я думаю, что в реальности она чуть-чуть больше, но она около того. Вот. Но они выпускают, к сожалению, очень много разведывательных дронов. Вот разведывательные дроны это те, которые летают над нашими талами и вынюхивают все наши цели, куда потом прилетает искандер. Это вот то, что на слуху у наших э, зрителей называется там суперкам, э, зала. Орла. Это все дроны неударные, они разведывательные, и, к сожалению, вот у нас сейчас с ними больше дефицит, потому что мы сделали, делаем ставку на то, чтобы отвечать Российской Федерации, а при этом мы немножко уменьшили количество выпуска наших разведывательных дронов, а россияне их выпускают, ну, например, только ЗАЛа, они производят 200-300 единиц в месяц. Еще столько же добавим СуперКАМа 300, еще столько же добавим Орлана и еще других производителей, там Мерлин и других более мелких производителей, поэтому они выпускают большое количество разведывательных дронов и на каждый сбитый разведывательный дрон они тут же быстро поставляют войска новый дрон поэтому нам придется этой тоже заниматься темой и вот это, это я веду к тому, что, как я говорил ранее, мир БПЛА, он очень такой разнообразный. Они есть самые разные. Одни разведывают, вторые наносят удары, третьи это FPV, вот, четвертые там какие-то скоростные там, то есть и, и самое интересное, что мы всегда забываем, что к беспилотным аппаратам, только это не летательные аппараты, к беспилотникам относятся катера. Это тоже и к беспилотникам относятся наземные дроны. Просто все как-то об этом забывают. На самом деле это те же самые Беспилотные аппараты, которые управляются оператором, но они ездят по земле. Роботы, катера плавают на воде, на, там, на морях и реках. Это тоже да, часть элементов оружия. Якщо казати про ще одну нашу розробку і розробки, взагалі наш президент Зеленський нещодавно говорив, що Сили оборони вже застосовують абсолютно новий клас української зброї далекобійну ракету дрон «Паляниця». і працюють над такими розробками і інших видів, зокрема українських далекобійних дронів і ракет. В чому, на вашу думку, нам ще варто посилитися, аби бажання у ворога атакувати нас зникло. Ну, в первую очередь наш президент объявил об успешном испытании первой украинской баллистической ракеты. Для нас это очень важно, очень критично, потому что именно баллистикой мы можем успешно бить по дальним объектам э, с большим зарядом. Потому что, вы понимаете, что ну ударные попалы они не могут нести там тонну или 800 килограмм боевой части, как может нести ракета там или 500 километров. Поэтому для нас важно иметь свою баллистику, чтобы мы ни у кого не спрашивали разрешения, там дядечки, а можно мы стрельнем, пожалуйста, разрешите нам. Там, где-то с, с НАТО. То есть, мы вот э, благодаря тому, что у нас есть собственные дроны, мы способны сами принимать решения, кого нам атаковать и как атаковать. А когда мы работаем э, вооружением противника, мы должны уже, естественно, это дело согласовывать. То есть э, мы ведем разработки, я уверен, над в том числе крылатая ракета. И, конечно, этой технологии они очень сложные, дорогостоящие и длительные, потому что разработка таких вот видов, они требуют долгого времени. А мы, как знаем, наши десятилетиями наше производство военное ВПК было фактически саботировано и развалено. Мы все сейчас начинаем проходить с нуля. И я вот хочу вам сказать, как может какой-то никакой эксперт в этом всем деле, что наши ребята на производствах, они делают фантастические достижения. То, что мы сейчас в стране, в которой разрушена экономика, в которой там мобилизуют специалистов, в которой очень тяжело э, в плане там жизни, мы сейчас умудряемся за год-два создавать. БПЛА, какие-то ракеты, какие-то новые технологии, на которые в нормальном мире уходят десятки лет. То есть это поистине я восхищаюсь вот нашими разработчиками, как и военными, так и гражданскими, кто это все делает. А знаєте, на вашу думку, чи дійсно Росія може вдарити ядеркою через атаки наших українських безпілотників? Бо ж зміни доктрини ядерного стримування Росії, начебто, це якраз таки передбачають, і які удари по неядерній державі, чи це все таки знаєте заява більше нашим західним партнерам адресована? Ну щоб навіть не думали в бік дозволу на далекобійну зброю в глиб Росії. Ну, знаете, с одной стороны, то есть вот давать такие месседжи по телевидению опасно, да, потому что, по большому счету, мы таким образом будем пугать наше население, потому что наша общая позиция рассказывает, что у нас все под контролем. Но на самом деле мы понимаем, что у нас враг неадекватный, то есть я думаю, что если наш враг будет загнан в угол, он может показать, но мы должны понимать, что это не будет ядерное оружие, которое применяется там по городам, как в фильмах «Апокалипсис», да, которое все уничтожает. Это тактическое ядерное оружие, это, по большому счету, та же ракета, которая имеет большую мощность, то есть фактически вот россияне недавно показали сброс э, вакуумной бомбы весом 9 тонн, фактически это приближено к ядерному взрыву тактическому, да, по мощности, то есть по большому счету это просто так психологически называется там ядерное оружие. На самом деле это очень мощный взрыв. И они могут его применить, и не обязательно на нашей территории. То есть они могут его применить банально там где-то в Курской области, и все, чтобы показать свою силу, что они это решили сделать, да, где-то. Причем это сделать там с какими-то небольшими тратами, чтобы обозначить, как они говорят, там свои красные рубежи. Но ну, на до сих так и не застосували почему-то. Ну, вы знаете, это вот я всегда думаю, это такая будет хитрая позиция, получается, они могут применить какое-то новое оружие, собственно, на своей территории, там, да, не нападая ни на кого. В том числе это такая и пугалка, а с другой стороны мы на своей территории делаем, что хотим, да, у себя. Вот, но я думаю, что это не будет в ближайшем будущем, это мы говорим о том, что это такая вот, ну, какая-то крайняя мера, когда, которую государство, которое загнали в угол, да, то есть, и при этом она имеет ядерное оружие, она может что-то сделать, это понятно. Но я не думаю, что мы увидим это в ближайшем время ну по целому ряду причин в том числе и политических причин потому что это такой вызов не только нам это вызов стран нато они непонятно как на это отреагируют и может прилететь еще больше пакет санкций и индивидуальные санкции я думаю что в российской федерации четко оценивают риски понимают что они делают а как вы думаете почему зараз от атаки беспилотниками стали буквально щоденными в украине ну, это ответ, это, скажем так, ответ на те больные вещи, которые мы делаем им, потому что когда мы атакуем Подмосковье, извините, когда мы атакуем Москву и как бы там какие-то святые скрепы, да, которые, вы же понимаете, опять возвращаясь к психологии, то есть Российская Федерация и ее лидеры доводят своим жителям, что у них сильный там ВПК, сильная армия, они находятся под железным там занавесом а-ля Израиля, а тут мы показываем, что нету занавеса, понимаете, что наши БПЛА способны долетать до Подмосковья. И они их называют обломками, но я вижу, что уже русские блогеры с этого смеются, то есть российские блогеры смеются, э, что там обломки, от которых сгорают нефтебазы, взрываются склады, и российские блогеры тоже говорят, товарищи из власти, а может пора уже правду говорить народу, что это не обломки, что долетают украинские БПЛА. То есть это мы официально должны признать, что у нас дырявая ПВО российская, да, эти все триумфы и все остальное, и дырявый российский рэп. То есть и то, что мы получили, вот знаете, как целый год нас россияне учили, они нас научили, как бороться с БПЛа, э, ударными БПЛа. Мы работаем мобильными огневыми группами эффективно. Нас научили, а они еще не научились. Поэтому мы сейчас вышли в паритет использования ударных БПЛА по количествам, а по качеству защиты мы их обгоняем. И им сейчас будет сложно. Дуже дякую. Сподіваюся, що дійсно так і буде. Будемо вірити в краще готуватися до найгіршого, як завжди. Тому що на жаль, у нас такий сусід. Поруч. Дякую вам велике за вичерпні коментарі. В ефірі обосток був голова центру радіотехнології Сергій Безкреснов на позивний флеш. Дякую вам, що дивилися. І пишіть свої думки. До зустрічі.